Всем привет, меня Данил, и вы на канале Елитная Метель, часть 2. Вторая глава, мы сейчас пытаемся пройти. Я ступил, как дверь, маленькая, кажется, не надо закрывать. Это было опасно. Предохранитель. Так. Поставь меня в пост. Предохранитель. Ребят, ну тут я реально... Вы извините, что я так часто пользуюсь подсказками в этой игре, но я реально не понимаю. Для вас мы теперь Т2. И это новые вызовы. Новые интересы, новые достижения, новые возможности. Т2. Ребят, извините, что я так часто пользуюсь этими подсказками, но если локация слишком маленькая, то я могу еще как-то там мыслить. Но... А, да? Но если локация очень огромная, то я вообще плохо мышцы. Что я обычно привык работать в маленьких условиях. Я так долго оказалось, играл, что я шпрын. Там мутошно. Потому что это? Что надо в маленькой локации все быть. Что надо искать? Ладно, сейчас вернусь. Сейчас извиняюсь. Но я реально просто не вдупляю. Вон. Для включения требуется 24 вольта. Ну а что это 24 вольт? Здесь я не могу поднять рычаг. Не знаю. Давай 5. Если вы не абонент...
Так, я не понимать, что нужно сделать. Блин, нафиг, уже просто тоска. Осталось нафиг только вот это. То есть мне нужно решить вот эту загадку. Либо, короче, это будет, наверное, вторая часть. Либо первая, короче. С вами был Данил, Ну, короче, с вами был сегодня я, Данил. И всем пока-пока. Пока. Следующее видео будет влог.